друзья! Я снова с вами, я в эфире. Я снимаю для вас очередное видео и надеюсь, что оно будет полезным для вас. Очень надеюсь, потому что тема очень красивая, очень глубокая. И вот хотелось бы поделиться с вами. Это как тема такой, знаете, мое впечатление, мои какие-то наработки, мои какие-то такие философские мысли, скажем, высказывания какие-то мои, да. Ну и вам, может быть, пригодится какая-то такая помощь, да, немножечко с моей стороны. Я хочу сказать, что если вам нравится, в принципе, то, о чем я вещаю, нравится та энергия, которую я посылаю, нравится мое царство, то обязательно подпишись на мой канал. Мне будет очень приятно. Итак, сегодняшняя тема у нас тема языки. Язык. Что такое язык? Язык – это прежде всего, это и орган, конечно, который находится во рту, да, но это прежде всего это общение. Общение и с самим собой в первую очередь. Почему я так говорю? Когда мы остаемся наедине с собой, или мы намеренно это делаем, да, посвящаем, вот где-то в ванной даже, извините, принимаем душ и в своих мыслях находимся. Либо просто сидим в кресле, отдыхаем вечерочком, допустим, да, можно у камина. Либо просто мы совершаем какую-то прогулку в парк или в сквер какой-то, да, мы задумываемся вот наедине с собой. Мы мыслим мы на том языке, носителем которого мы являемся. Языков на самом деле на планете очень много, они все прекрасные, они такие разные, да, есть группа славянских языков, есть группа тюркских языков, да, ну и так далее, то есть их очень много, они все прекрасны. Просто нужно понимать суть этого языка, какой ты изучаешь. Носительство. Что такое носительство? Носительство – это и есть суть того, что внутри тебя. Носительство – это тот язык, с которым ты в эту жизнь пришел, с молоком матери впитал, да? На котором разговаривали, если на 2 языках разговаривали родители или на 3, но в преимуществе всегда был какой-то один язык, на котором они хорошо мыслили, изъявлялись, там как-то разговаривали с вами, да, это у вас привито в мозгу, это носительство. На нем проще всего разговаривать. Его можно доучить, его можно как-то трансформировать и сделать более литературным. Если вы так вот разговаривали попроще, скажем, в детстве, да, то потом с наработками, с помощью книг, потому что я книголюб, я бесконечно это буду повторять, бесконечное множество раз. И через книги, через фильмы, через что угодно, да, очень много всего есть в нашей жизни. Мы будем совершенствовать язык, и в итоге мы можем выстроить, если у нас есть такая вот внутри нас такое вот есть, что мы хотим, понимаете, и мы можем выстроить любой язык. Мы можем его грамотно, литературным, таким красивым, мощным. С помощью языка мы можем выражать свои мысли, красиво говорить и говорить один раз и прям четко, да, и человек тебя сразу поймет. Ну, конечно, присоединяем чувства для того, чтобы это вот вылилось в какую-то нашу точку зрения. Ну, так вот, носительство – это вот это. Пару слов о том, что как же выучить другие языки, ведь наш мир многообразен, ведь если разговаривать только на одном языке, как же путешествие, да? Многие скажут, да ладно путешествие, там ничего страшного, есть переводчики, да, конечно. Но если вы просто преследуете цель отдохнуть на море, то да. Если же вы хотите познать культуру или там кто-то рвется, например, я всегда рвалась к языкам и обожаю английский язык, я училась в лицее, в английском классе, параллельно был математический класс, я училась в английском классе. Это было прекрасно. То есть это язык Уильяма Шекспира. Вот. Я обучалась именно английскому языку, не американскому, вот, ну, он немножечко чуть-чуть другой, а именно английский язык, в смысле язык лондонский такой, да, классический такой, я не знаю, вот в этом. Если мы хотим научиться языку, я хочу сказать, что учить только слова, учить только выражения, да, какие-то устойчивые фразы учить, это прекрасно. Но это всегда должно сопровождаться атмосферой.
Понимаете? Мне повезло, потому что я когда поступила вот в лицей, в английский класс, мой педагог, она приехала с Англии, хотя она была русская сама, но вот она настолько, она разговаривала с нами только на английском, даже если вначале мы ее не понимали, просто. Она внедряла в нас, наш мозг, вот что я говорила до этого, да, носительство, она просто внедряла в наш мозг язык, его сущность, не как просто слово, фраза, предложение или какой-то топик вы заучили. Это не сущность. Это примерно ориентироваться в языке. Так вот, если вы хотите примерно ориентироваться в языке, вы можете просто купить в книжном магазине в любом какой-нибудь хороший разговорник. У меня, кстати, тоже есть такие. Имеются хорошие разговорники какие-то, качественные, более-менее хороших авторов. Там я вот всегда подборку делаю, да. Поискать в нете, посмотреть. Вот, и вы заучите, вам это будет откликаться, где-то вы, допустим, услышали фразу «ага, что-то такое я знаю», где-то примерно ответили, то есть если на этом уровне, чего-то там, понимающий такой уровень, то замечательно, значит, вам нужен этот уровень. То есть вы же внутри себя подсознательно, вы же понимаете, что вам конкретно надо, да? То есть если вам нужен такой язык, пожалуйста, это тоже имеет место быть. Это все зависит от вашего мироощущения, от вашего хотения, на каком уровне изучать язык, да? Если же вы хотите глубоко, то это носительство. И второй язык тоже может быть носителем. Носительство такое, носить. Хотя многие говорят, что носительство – это только один язык. Согласна. Но если копнуть внутрь себя очень таки поглубже, то использовать все свои ресурсы. Есть там моментов очень много, конечно, но есть они такие глубокие ресурсные состояния, когда можно и второй язык сделать носительством, понимаете? Поэтому примите к сведению, кому это нужно, опять-таки. Ну так вот, и язык имеет свою сущность, свое пространство. Прям вот пространство одного языка, второго языка, третьего, любого. Любой язык имеет свое пространство. И это пространство, и то, что живет в этом пространстве, это и есть сущность и носительство. И что я хочу сказать? Обычно нам говорят так: езжайте в эту страну, там, да, язык какой вам нужен, да, вот какой вам нужен, например, английский, езжайте там в Англию или в Америку, смотря какие диалекты, да, они немножко разные, отличаются. Там живите, вот у нас были такие программы «Жить в семьях», да, уезжать там на месяц, допустим, в англоговорящей семье пожил и с этой атмосферой впитал, и это да, но это сложные такие моменты. Есть более такие, знаете, попроще, но не менее действенные. Так какие же? Это такие, опять-таки, мои лайфхаки. Есть книги носителей языка, вот конкретного, который вам нужен. Да? Вы выбираете хороших авторов, вот именно носителей того языка, который вам нужен. И потихоньку, если вы умеете читать, примерно что-то соображаете, вы даже не понимая, просто читайте, расширяйте свой язык, расширяйте его, атмосферу расширяйте, и он вам даст потом, потому что вы даете, и вам в ответ дается. Это закон жизни. Поэтому читайте носителей, именно хороших носителей, таких качественных. Качественных, это очень такое классное слово, я очень люблю его. Качественных. И прям расширяйтесь, как язык, как эта сущность, расширяйтесь. И если вы мне зададите вопрос, а где же купить-то такие книги, да, это же не так-то просто. Допустим, если мы живем в России, то у нас, естественно, ассортимент в основном на русском языке, в основном, но есть какие-то, может быть, такие вот издания, иногда попадаются, кстати, в книжных магазинах, на книжных полках. Ну, а если вдруг не нашли? Что я вам могу посоветовать и здесь? И на этот счет у меня есть тоже ответ. Есть такое понятие сейчас в нашем мире интернет-магазины. Я их очень люблю, пользуюсь капитально. Просто все такие самые-самые смаки в интернет-магазинах находятся. Поэтому вы заказываете там или просите там как-то найти, или как-то подключаетесь. В общем, если вам надо, вы найдете. И через интернет-магазины вы приобретаете себе те самые долгожданные книги, те самые атмосферы, те самые расширения в языке. И действуйте.
все очень так, ну, непросто, конечно, но все достаточно понятно, и есть конкретный, я вам прям конкретный план разложила, что такое язык, что такое носительство, что такое поверхностно, где это все взять и как создать атмосферу. То есть полностью посмотрев это видео, вы все поймете о языке, хотя бы какие-то ее такие вот основные моменты. Если вам понравилось мое видео, подписываемся на мой канал. Буду очень-очень благодарна вам и буду дальше творить для вас. Буду дальше, так как я такая вся идейная, многогранная, и я сама себя даже порой удивляю. Такая идея. Поэтому все это буду делать и для вас тоже, и дарить вам тоже. Ну, до следующих встреч. Пока-пока.